В условиях, когда экономический кризис вынуждает искать простые, доступные и, самое главное, дешевые средства лечения, а кризис доверия к врачам вынуждает искать средства лечения в домашних условиях без обращения за медицинской помощью, очень большое распространение получило лечение обычной пищевой содой. Я прекрасно понимаю, сода есть практически у всех на кухне, и можно ее использовать, реально использовать с пользой для вашего здоровья при определенных ситуациях. Но я должен сразу вас предостеречь. Сода не такое простое вещество, токсикология она испытана. Есть у соды, обычной пищевой соды, есть ЛД-50. Что такое ЛД-50? Это летальная доза, при которой погибает половина принявших ее. Для соды эта доза 4 грамма на килограмм веса. Ну, чтобы вы понимали, в обычных величинах человек весом 60 килограмм это примерно 250 грамм пищевой соды. И вот такой полукилограммовой пачки 2 ЛД-50. То есть из двух, употребившись напополам такую пачку, один погибает. Вы должны это понимать. Но я совершенно спокойно даю эту информацию в интернет без свободного доступа. Потому что редкий садист по отношению к себе решит уйти на тот свет с помощью пищевой соды. Знаете, несмотря на любую медицинскую помощь, известную сегодня, срок от недели до 2-3 недель такие мучения. Знаете, врагу не пожелаешь таким способом уходить из этой жизни. Поэтому я прекрасно понимаю, что если вы будете использовать пищевую соду, то не как средство уйти из этой жизни, а действительно реально для лечения. И просмотрев это видео до конца, вы узнаете, как провести лечение содой рак, простату, простатит полечить, сахарный диабет, подагру, как избавиться от кашля, как подлечить дисбактериоз, удалить грибцов паразитов. То есть разные способы, разные цели вы можете преследовать. И вы просмотрите это видео, поймете, как использовать пищевую соду, потому что я вам покажу всю цепочку. От входа в ваш организм до выхода. И вы увидите, где вы реально можете ее использовать. Итак, раз мы лечимся в домашних условиях, без врача, то, как вы понимаете, внутривенное введение соды отсутствует. Это уже врачебная манипуляция, это уже далеко не домашние условия. А раз не внутривенно, значит, понятно, ПРОС. То есть, тут стилизованная такая полость рта с зубами. Кстати, когда вы берете раствор пищевой соды в рот, можете прополоскать, прекрасно. Убираются воспалительные процессы, улучшается состояние зубов, десен, подавляется патогенная микрофлора, сплошные плюсы. Важно что? Доза, которую вы используете, чайная ложка на стакан, то есть на 200 мл. Чайная ложка без большой горки. Горка тут не нужна, это уже будет перебор. Как правильно приготовить пищевую соду? Раствор обычной пищевой соды в теплой воде имеет pH примерно 8,5. И в принципе такая сода проходит пищеварительную систему, потому что я скажу позже, тут есть определенные особенности. То есть вы перед тем, как приготовить, растворить пищевую соду, вы емкость, в которой будете ее растворять, должны свободно удерживать в руках. То есть в теплой воде. Если температура будет выше 50 градусов, вы поторопитесь немножко. Не дождетесь, пока температура упадет. pH резко возрастает. pH 13,5 становится. Максимальная pH щелочная это 14. То есть вы понимаете, то есть практически самая сильная щелочь. И выводите ее в свой организм. При этом не просто подавляются микробы, а еще и сжигается слизистая полость рта. То есть полоскать такой содой ни в коем случае. Когда вы глотаете такой раствор с такой pH, если обычная сода с теплой водой при низком pH просто проходит за 15-20 секунд по пищеводу, то такая сода въестся в слизистую, и вы вызовете химический ожог пищевода. И эту ситуацию нужно просто понимать, важно правильно приготовить. Тогда все в порядке. Если вы пьете соду с теплой водой, то условия для того, чтобы желудок ваш не сильно пострадал, потому что желудок, как вы понимаете, тут я написал цифры, цифр будет много, нормальная pH желудочного содержимого при переваривании пищи от 0,9 до 2,5. Как вы понимаете, эти условия резко отличаются от того, к чему желудок привык, и важно, чтобы сода как можно быстрее проскочила ваш желудок. Как этого достичь? Да, сода правильно приготовленная, в теплой воде растворили и в теплом виде выпили. Тогда она быстро проскакивает в ваш желудок и выходит через двенадцатиперстную кишку, где уже
в норме щелочные условия. Хотите, чтобы ваш желудок в еще меньшей степени пострадал? Ну, вспомните советский общепит. Помните, горелое молоко, подгоревший там гарнир, что угодно. Когда у вас отрицательные такие реакции идут перед приемом соды, в желудке не будет вырабатываться соляная кислота в желудочном соке, и сода проскочит легко и просто в желудок. Индикатор того, что вы все сделали правильно, отсутствие отрыжки. Как только после приема соды у вас появилась отрыжка, это говорит о том, что в вашем желудке была соляная кислота. Сода с ней прореагировала, произошла реакция нейтрализации, образовался углекислый газ, именно его и удалил ваш желудок путем отрыжки. В этом случае ваша сода раздражает слизистую желудка, и он идет в сторону атрофии, чего не должно быть. Но таким образом, если правильно вы будете использовать соду, можно бороться с изжогой, можно бороться с болью в желудке. Ну, кстати, такое видео на моем канале есть, поэтому вы, наверное, лучше его просмотрите. Там более подробно эта ситуация расписана и описана. Пройдя желудок, пищевая сода попадает в двенадцатиперстную кишку. В норме здесь щелочные условия, и в принципе здесь она уже как у себя дома. Все прекрасно. Всасывание до этого практически равно 5-10%, то есть можно считать ничего. Всасывание в двенадцатиперстной кишки соды происходит более активно. Ну, если вы знаете систему пищеварения и физиологию этого процесса, то вы понимаете, что всосавшись в кровь, пищевая сода 100% попадает в печень. И как только сода попала в печень, здесь возникает с кровью. Здесь возникает очень простая ситуация. Печень вырабатывает желчь. Ну, вы знаете, она таким образом чистит кровь. И как только пищевая сода попадает с кровью в печень ее тут же отфильтровывает в желчь и в желчный пузырь. Именно поэтому вы видите pH нормальный желчи, которую вырабатывает печень, 7,5-8,2. То есть она практически подтягивается к тем 8,5, которую имеет исходный раствор соды. Ну, как вы понимаете, в желчи не только сода, есть и другие компоненты, поэтому, конечно, pH меньше. Что дальше? Ну, желчь, как вы понимаете, она периодически накапливается в желчном пузыре. И вы видите, какая pH в желчном пузыре? А знаете, почему она такая? В норме вот эта вот печеночная желчь, которая образовалась, в щелочном виде попадает в двенадцатиперстную кишку. Для чего она там нужна? Для того, чтобы активировать липазу поджелудочный и способствовать перевариванию жиров. Больше того, желчь нужна еще для одной цели. После кислого содержимого желудка, достаточно очень кислого, щелочная желчь плюс щелочной сок поджелудочной железы, они очень жестко и активно подавляют тех бактерий, которые прошли кислый барьер желудочного сока. И фактически желчь — это самый сильный ваш дезинфектор. Он в лучшей степени обезвреживает пищу, и при правильном использовании, как вы понимаете, происходит автоматическое лечение дисбактериоза кишечника. Потому что патогенные бактерии кислотой убиты в желудке и добиты щелочным содержимым, то есть желчью и соком поджелудочной железы. Но вы видите здесь другие цифры. Если есть застой желчи, если есть дискинезия желчного пузыря, которую вы не знаете, как с ней справляться, если в желчном пузыре есть воспалительный процесс под названием холецистит, щелочность начинает уменьшаться, а нарастает кислотность. И содержимое желчного пузыря может изменяться. 6, 5, 4 доходить pH. Это уже, как вы понимаете, достаточно кислое содержимое. И когда эта кислота попадает в двенадцатиперстную кишку, о какой дезинфекции содержимого может идти речь? Вот вам дискинезия желчного провоцирует ваш дисбактериоз. Если вы не знаете, как этим правильно пользоваться, вы будете дисбактериоз лечить долго и нудно, точно так же, как и дискинезию желчного пузыря. Ну, я эту механику знаю. Я знаю, как печень работает, как правильно этим воспользоваться, как правильно лечить. Именно поэтому и написал в свое время книжку «Что делать, если у вас есть печень?». В ней описано не только это, описаны другие условия правильного отношения к своей печени, чтобы она выполняла свои функции. А желчный пузырь дезинфицировал содержимое
кишечника и предупреждал развитие там дисбактериоза. Это нужно правильно понимать и правильно использовать. Но вы, наверное, наблюдательно уже заметили один маленький нюанс. Желчь печеночная имеет одну pH, желчь в желчном пузыре имеет иную pH, меньше. А знаете за счет чего? За счет того, что вот как раз при застое желчи часть пищевой соды, всасываясь в кровь, проходит дальше в кровоток. Да, совершенно верно. И тут вот реально лечение содой может изменить pH крови. Но первично тут вряд ли успеет сыграть как-то изменение pH крови, потому что кровь из печени, пройдя печень, проскакивает в сердце и 100% попадает в легкие. И вот здесь вы должны понимать, что попадая туда, сода фактически разжижает мокроту, увеличивает образование мокроты. И вот тут реально появляется лечение содой обычного кашля. То есть помощь при трахеите, при бронхите, даже при пневмонии. Но тут лучше использовать другую комбинацию. Не просто соду с теплой водой, хотя она тоже срабатывает, тоже помогает. И все вы знаете, что щелочные минеральные воды также используются аналогично. Но в домашних условиях лучше с помощью соды приготовить другое средство. Вы кипятите молоко. В остывающее молоко, опять-таки помните температуру, вы должны, после того как вы закипятили, вы должны слить в ту емкость, где будете готовить лечебный напиток. И можете соду поместить только в том случае, когда вы спокойно можете удерживать чашку с молоком горячим. То есть опять-таки pH должна, вернее температура должна упасть ниже 50 градусов. После этого вы чайную ложечку соды без горки в молоко растворили, размешали. После этого вы можете положить жир. Жир фактически любой. Можете положить сливочное масло, где-то десертную ложку. Можете положить растительное масло. Но более лечебными свойствами обладает барсучий жир, обладает медвежий жир. Если у вас есть, в принципе, любой вид жира, положили, это смягчит действие на пищеварительную систему и облегчит образование мокроты. Ну и для того, чтобы эта комбинация была более-менее вкусной, добавьте себе, опять-таки, не в горячее молоко, такое теплое, столовую ложку меда. Когда вы все это растворили, пьете. Но тут важно понимать, когда. То есть, таким образом, вы кашель облегчите. Вы, самое главное, переведете сухой кашель во влажный. Если влажный кашель уже есть, вы только поможете легким самоочищаться, потому что мокрота, которая образуется в легких, это работает система самоочищения. И чем лучше отделяется эта мокрота, тем лучше вам. Поэтому нужно просто это понимать. Но нужно учесть один маленький нюанс. Кроме того, что усилить образование мокроты, вы должны обеспечить ее легкое удаление. Поэтому при бронхиальной астме в стадии обострения ни в коем случае такое средство от кашля. При бронхиальной астме в стадии ремиссии можете использовать. При бронхите, при трахеите можете использовать. Даже при бронхите с астматическим компонентом. Но когда? Нужно учитывать, что проходимость бронхов максимально велика в диапазоне от 12 до 16 часов дня. Для всасывания в кровь и для увеличения мокроты такому средству нужно где-то полчаса-час. Это в случае, если принимается обязательно натощак. Поэтому, как вы понимаете, первый стакан вот такой смеси вы можете выпить часиков в 11 в ожидании того, что легкие пропустят легко и просто и самоочищение произойдет. Второй где-то часиков 3-4. И все. Стоит вам выпить на ночь, у вас возникает совершенно иная ситуация. Да, мокроты много. Да, откашливание идет. Но вы перестали спать. Потому что вместо того, чтобы спать и восстанавливаться, чтобы иммунная система восстановилась, вы ночью очищаете свои легкие. Это здорово, это классно. Но здесь может доиграться до совершенно другой ситуации. Уровень гормонов в темную часть дня снижается. А бронхи после 16 часов суживаются. И когда вы добавляете содержимое в просвет бронхов, вы наигрываете бронхоспазм. Вы увеличиваете степень одышки. Зачем вам это нужно?
Все то же самое можно сделать безопасно для вашего здоровья совершенно в другое время дня. Потому что это не скорая помощь, лечение содой в данном случае, но это великолепная помощь, если вы правильно ею пользуетесь. Те, кто имеют скрытую патологию органов дыхания, а также те, кто курят, в принципе, таким способом вы можете легко избавиться от такой вредной привычки, потому что у вас идет самоочищение легких. Вы знаете, можно под этим соусом легко бросить курить. Кто хочет получить мотивационную составляющую, не вопрос, набирайте на моем канале «Легко бросить курить», несколько видео, посмотрите их все. Они, каждая по-своему, объясняет ситуацию, как все это сделать проще и лучше для вашего здоровья. Вы должны это просто все понимать, тогда делаете. Через понимание все делается легко и просто. Дальше ситуация, когда уже прошла пищевая сода легкие, она попадает в системный кровоток. И вот здесь она может влиять на pH крови реально уже в организме, ну и частично удаляется через почки. Как сделать, чтобы все-таки через почки сода удалялась лучше? И реально такие вещи есть. Опять-таки с молоком. Тут можно просто с теплым молоком. Не обязательно другие компоненты. Сода, чайная ложка и стакан теплого молока. Пьете, как я вам сказал. Тут не имеет значения время. Хотя, вы знаете, имеет. Максимум активности почек тоже находится от 3 до 5 часов вечера. Поэтому здесь опять-таки совпадает время для приема соды с молоком. Но вы должны понимать, что увеличивается образование щелочной мочи. И в этом случае вы получаете в принципе хорошее лечение солевого диатеза, подагры, если их вызвали, оксалаты и ураты. Тут сода значительный плюс вам приносит. И это здорово. Но более щелочная моча, вы знаете, растворяя песочек, она же будет проходить и мимо простаты. И вот здесь, если сверху как бы подагре хорошо, почкам вроде как тоже неплохо, простата может реагировать по-разному. У мужчин простатит, у женщин цистит, уретрит легко и просто могут обостриться. И вы должны просто это понимать. Хотя при простатите, при раке простаты вы можете уговорить более безопасно использовать пищевую соду. Но для этого вам нужен врач-уролог, который будет вводить через мочеиспускательный канал раствор пищевой соды. Но это совершенно иная песня. Мы же лечимся в домашних условиях. Но тут нужно понимать один маленький нюанс. Все это здорово. Все это прекрасно. Но есть маленькое но и очень существенное. Если вы используете соду неправильно, и помните, изменения вот здесь на уровне печени, кишечника, развивается дисбактериоз в кишечнике, возникает очень неприятная ситуация. Ситуация неприятна чем? Она неприятна тем, что нарушается процесс пищеварения. Нарушается микрофлора кишечника, появляется дисбактериоз кишечника или обостряется дисбактериоз кишечника. И пищевая сода в данном случае, она может вызвать совершенно иные ситуации, увеличение гниения белка, подгрузка той же печени, тех же почек белковыми токсинами и перегрузка органов дыхания. Потому что вместе с пищевой содой туда попадают и токсические вещества, которые в этом случае, когда застой желчи есть, их хуже печень фильтрует. И что получается? Обостряется любая патология в органах дыхания. И в принципе ситуация, скажем так, вы топчетесь на месте. Я-то знаю, что делать. Вы не все знаете, как правильно сопровождать грипп. Как предупреждать осложнения. Такая книга мной тоже опубликована. Важно это все знать и понимать. Патология органа дыхания очень завязана с патологией системы пищеварения, с содержимым кишечника. Восточная медицина, там это все знали. Меридиан легких связан с меридианом толстого кишечника, а между ними стоит фильтр печени, который, если отсекает токсины, они остаются только на уровне кишечник-печени. Если не отсекают, они идут в органы дыхания, подавляют там иммунитет и любые воспалительные заболевания органов дыхания, любые инфекционные или бактериальные или вирусные несущественные инфекции текут более злокачественно. И это нужно просто понимать. Если же вы имеете хронический простатит, здесь тоже непростая ситуация. Да, вроде как
одни соли, они тут не имеют большого значения. Потому что хронический простатит, как правило, появляется после острого. Острый обычно лечится антибиотиками. Если антибиотики не убили всю патогенную микрофлору, они остались, бактерии. Возникает другая ситуация. Хронический простатит после первого курса антибиотиков уже вылечить нельзя. Нужно решать ситуацию в комплексе. Я знаю, что это такое. Брошюра про хронический простатит у меня тоже есть. Я тоже писал когда-то такую брошюру. Так же, как и, кстати, про обменно-дистрофические заболевания суставов. Они все есть. Ну, понятно почему. Завязка очень простая. Гниение в кишечнике, токсическая нагрузка на печень. Печень пропустила в кровь, выделение через почки. Обострение хронического простатита уже поддерживается дисбактериозом кишечника. И пока вы не вылечите дисбактериоз, лечение хронического простатита будет бесконечным, а подавление потенции, снижение потенции реальным. Кстати, такое видео по лечению хронического простатита тоже можете найти на моем канале. Это нужно просто понимать. Рак простаты, я вам сказал уже к урологу. Рак легких вы можете понять, да, можно лечить содой, да. При определенных условиях сода туда попадает. Она может там оказать свое действие. Но лечение рака, вы знаете, должно быть все-таки комплексным. Потому что, когда это материнская опухоль, это одно. А когда есть метастазирование, можете найти лечение рака содой плюс метастазы. Метастазы сода не идет. Да, она находится в крови. Да, она ощелачивает кровь. Но вот попасть к клеткам ей очень проблематично. Попасть в лимфатическую систему вообще нереально. Такое видео есть. Я вам сейчас просто объясню, почему нереально. Потому что когда пищевая сода попадает в кровь, вы знаете, тут есть буферные системы, которые поддерживают pH крови. И буферные системы имеют разную мощность. Ну, самая маломощная это фосфатный буфер, который, кстати, связан с гидрокарбонатом. Но фосфатный буфер, его мощность всего 1%. Ну, как вы понимаете, его можно не учитывать. Есть еще один буфер мощностью 15%. Но вы знаете, несмотря на то, что мощность этого белкового буфера зависит от состояния печени, о которой я все время говорю, вы знаете, он такой стабильный, но он тоже не имеет большого значения. Да, это фундамент. Белковый буфер больше важен для другого, для очищения вашей крови. Там он больше имеет значение. Но здесь он фундамент на 15% на 100 тоже тяжело повлиять. Есть еще один буфер гемоглобиновый, который связан с дыханием. И, кстати, вот дыхание можно активно влиять на pH крови, потому что мощность гемоглобинового буфера уже 75%. Представляете, какая величина? И реально, когда правильно использовать дыхание, дыхательные практики, можно очень жестко повлиять на pH крови в разные стороны. Как в сторону закисления, так и в сторону защелачивания. Потому что 75% это уже величина. Ну а что касается соды, примерно 10%. Да, можно, конечно, используя соду в значительных дозах, попытаться изменить pH крови. Но вы уже, наверное, обратили внимание, сброс соды через легкие, сброс соды через почки, фильтрация соды в печени и сброс в кишечник с желчью, 2 фильтра и громадный барьерный орган площадью 100-130 квадратных метров стоят на пути движения соды в кровь и жестко контролируют эту ситуацию. Так же, как организм контролирует pH крови. Потому что нормальная pH крови все-таки 7,36 плюс-минус 5 сотых. Эта величина поддерживается в очень узком диапазоне. 5 сотых. Это меньше 1% погрешность. Потому что от этого зависит фактически работоспособность организма всего. И прежде всего работа сердца. Если вы жестко будете изменять pH крови, вы понимаете, что сердечные мышцы будут, мягко выражаясь, не сладко. И врачи очень редко, без анализа, влияют на pH крови, вводят сюда кислоты или щелочи. Только путем анализа pH крови можно определить, что нужно вводить и в каком количестве. Потому что это жесткий показатель. Что касается диабета, да,
Попадая в кровь, пищевая сода слегка изменяет pH, пока она будет удалена через легкие, через почки, через печень в кишечник, она изменяет чувствительность инсулина и фактически снижает сахар, потому что инсулин становится более дееспособным. Но вы знаете, этот механизм долго использовать очень сложно, потому что очень сложно безопасно вводить соду, потому что страдает пищеварительная система, прежде всего печень. Кстати, именно от печени зависит в большей степени регуляция уровня сахара в крови, чем от pH крови. Потому что печень в норме склад депо гликогена. Более подробно вы можете увидеть по другим моим видео, которые есть на моем канале. Такие брошюры тоже у меня есть. Брошюра и книга вот вышла на украинском языке про сахарный диабет. Я знаю, что это такое. Лучше, значительно выгоднее лечить через печень, потому что лучше в работу печени вы не только диабет вылечите. Вы предупредите атеросклероз, диабетическую ангиопатию, ту же подагру, ту же гипертоническую болезнь можно лечить. Состояние сосудов очень много можно менять, когда метаболический мозг в вашем организме работает правильно. Пищевая сода здесь имеет свои 5 копеек, но очень скромные 5 копеек. В чем она, кажется, хорошо помогает? Да, лечение изжоги. Я вас прекрасно понимаю, да. В желудке, когда есть кислота, она раздражает слизистую, появляется боль. Ввели соду, вроде как подавили. Но реакция, которая происходит в этом случае, она очень простая. Идет нейтрализация соды соляной кислотой с образованием углекислого газа, раздражение которым в слизистой желудка вызывает новые порции соляной кислоты. И вы вынуждены опять глотать соду. Или лучший вариант. Альтернативный метод лечения. В данном случае, если вы хотите использовать домашние средства, банальное обычное молоко. Молоко великолепно нейтрализует соляную кислоту, которая используется для его переваривания. И не образуется при этом углекислый газ, новые порции соляной кислоты не образуются. Выпили молоко, нейтрализовали, все прекрасно. Если вы еще используете различные разнозаживляющие средства, ну, чтобы гастрит не превращался в эрозивный гастрододонит, а тем более в язву, желудка там или 12-перстной кишки, несущественно. Важно просто этим правильно пользоваться. Что касается лечения запора, ну, в принципе, да, сода лечит запор, но очень дорогим способом, потому как, когда нарушается система пищеварения, меньшее количество пищи достается вам, а больше идет по кишечнику. Параллельно при этом активируется дисбактериоз кишечника, поэтому лечить таким образом дисбактериоз не следует. Даже если вы соду вводите в клизмах, такое видео есть на моем канале, посмотрите более подробно, не буду останавливаться сейчас в этом видео на этой информации, она есть. Удаление глистов и паразитов, ну, вы понимаете, вы увидели уже основные точки приложения. Глисты, где сода есть, в реальной хорошей дозе. Полость рта, глисты там не живут. Пищевод, ну, крайне редко. Там бывает, если аскаридовый неправильно относится к своему организму, может выходить, попадать в пищевод. Но это экстрим, это не норма. Нормальная аскарида живет в тонком кишечнике. Желудок, кислота, глисты не живут. 12-перстная кишка. Ну, здесь некоторые паразиты есть. Может на кого-то из них повлиять пищевая сода, пока не всосется в кровь. В печени есть паразиты, могут жить, но пищевая сода на них очень малое влияние оказывает. Легкие, ну, экзотические варианты бывают. Но опять-таки, время экспозиции, она тут же удаляется с мокроты. Она скорее смоет пылевые частицы, какую-то частицы гари, тот же табачный дым, который там отложился в виде каких-то смол. Тут она может очистить ваши легкие, помочь легким восстановиться и работать лучше. Но паразиты вряд ли они куда-то денутся, если они находятся в этой системе. Как и паразиты, которые находятся в мочеполовой системе. Да, бывают там, конечно, экзотические варианты, но опять-таки для влияния на них соды очень мало возможностей. А наиболее распространенные паразиты: аскариды, анкилостома, цепни, лямблии. Они живут в тонком кишечнике. Соды там не бывает. Она там не может оказаться по той простой причине, что она либо нейтрализована в желудке, либо всосалась в 12-перстной кишке. Значительно выше их места обитания. Поэтому удалять глистов, паразитов, ну, посмотрите на моем канале, посмотрите на других видео.
как это лучше делать. Это нужно делать правильно. Что же касается, собственно, лечения рака. В чем суть? Попала сода, да, дошла она до крови. Находится она в кровеносном русле. А здесь есть, допустим, раковая клетка, в которой идет обмен веществ. Причем идет достаточно интенсивно. И чем отличается раковая клетка от обычной клетки? Ну, по обмену веществ отличается способом использования глюкозы, вернее, насколько эффективно она ее использует. Обычная клетка расщепляет глюкозу до угольной кислоты, то есть образуется углекислый газ и вода. И угольная кислота, выделяясь из клетки, попадает в кровь, и дальше током крови фактически в виде углекислого газа удаляется через легкие, ну а вода идет той системой, которую вы в это время напрягли. То ли через кожу, через те же легкие, через почку, через кишечник. То есть разные пути есть удаления воды. И, как вы понимаете, удаление того, что образовалось от обмена углеводов, легко и просто происходит. Как использует глюкозу опухолевая клетка? Она использует ее еще проще. Она бескислородным путем окисляет глюкозу до молочной кислоты. Молочная кислота не способна разрушиться. Она находится в клетке, закисляет внутриклеточную среду. И есть такой способ лечения онкологии. Когда повышается уровень сахара в крови до достаточно приличных величин, практически до гипергликемической комы. При этом опухолевая клетка, поедая громадное количество сахара, превращая их в молочную кислоту, закисляется и погибает. Такие вещи есть. Что вам даст пищевая сода? Она нейтрализует молочную кислоту, да. Ну, токсин усталости, ее по-другому называют, да. Усталость стала меньше. Вы пьете соду, вроде как стало лучше. Как стало онкоклетке? Ей тоже стало хорошо. Она не закисляет. Ей проще выживать в этих условиях. Она великолепно размножается. Больше того, она еще может метастазировать. Куда сода уже не зайдет. Только есть метастазы, вы уже достаточно давно не занимались своим организмом правильно. Пищевая сода вам не поможет в этом случае. Аж никак. А скорее, ну, в комфортных условиях, да, вы будете себя лучше чувствовать, а процесс как шел, так и идет. Поэтому лечение содой рака, можете найти несколько видео, таких есть на моем канале. Я с разных точек подхожу, ищу, как же может пищевая сода помочь в лечении рака. И понимаю, что для того, чтобы она добралась до, вот сюда, до клетки, погасив те кислоты, которые клетка вырабатывает. А кислоты вырабатывает клетка не только из углеводов, но и из белков и из жиров. И защелачивать внутриклеточную среду до той степени, пока клетка погибнет, я думаю, что ни одна ЛД-50 уже пройдет в ваш организм, пока такое состояние возникнет именно в клетке, в онкоклетке, пока туда сода доберется. Ну, разве что, если вы не используете соду местно. Да, тут можно создать небольшим количеством соды критическую для онкоклеток концентрацию, в которой они погибнут. Но это настолько небольшое количество злокачественных опухолей, что, наверное, не стоит так экспериментировать со своим здоровьем. Лучше все-таки лечиться традиционными проверенными средствами, которые дают больше положительных результатов. Несмотря на то, что я понимаю, когда вы затягиваете процесс, там идут мифы, что врачи не успели, врачи не смогли. А на самом деле вы так поздно обратились. Ведь не врач вас держал дома и лечились вы непонятными средствами. Вы сами это искали, сами пытались так вылечиться, и у вас не все получилось так, как вы хотели. Надеюсь, что теперь вы в большей степени владеете информацией про лечение содой в разных случаях. А пока я буду думать, какие видео еще написать для вашего здоровья и активного долголетия, надеюсь, что вы не будете лечить рак непроверенными средствами. Все-таки лучше, знаете, проверить и проверенными средствами этим заниматься. Не забудьте поставить лайк на это видео, отправить это видео своим друзьям, знакомым, родственникам, чтобы они больше знали про свойства обычной пищевой соды, которая есть у каждого из вас на кухне, и использовали ее правильно и безопасно для своего здоровья
и самое главное, для жизни. До новых встреч на моем канале. Нужно просто это понимать. Но нужно учесть один маленький нюанс. Кроме того, что усилить образование мокроты, вы должны обеспечить ее легкое удаление. Поэтому при бронхиальной астме в стадии обострения ни в коем случае такое средство от кашля. При бронхиальной астме в стадии ремиссии можете использовать. При бронхите, при трахеите можете использовать. Даже при бронхите с астматическим компонентом. Но когда? Нужно учитывать, что проходимость бронхов максимально велика в диапазоне от 12 до 16 часов дня. Для всасывания в кровь и для увеличения мокроты такому средству нужно где-то полчаса-час. Это в случае, если принимается обязательно натощак. Поэтому, как вы понимаете, первый стакан вот такой смеси вы можете выпить часиков в 11 в ожидании того, что легкие пропустят легко и просто и самоочищение произойдет. Второй где-то часиков 3-4. И все. Стоит вам выпить на ночь, у вас возникает совершенно иная ситуация. Да, мокроты много. Да, откашливание идет. Но вы перестали спать. Потому что вместо того, чтобы спать и восстанавливаться, чтобы иммунная система восстановилась, вы ночью очищаете свои легкие. Это здорово, это классно. Но здесь может доиграться до совершенно другой ситуации. Уровень гормонов в темную часть дня снижается. А бронхи после 16 часов суживаются. И когда вы добавляете содержимое в просвет бронхов, вы наигрываете бронхоспазм. Вы увеличиваете степень одышки. Зачем вам это нужно? Все то же самое можно сделать безопасно для вашего здоровья совершенно в другое время дня. Потому что это не скорая помощь, лечение содой в данном случае, но это великолепная помощь, если вы правильно ею пользуетесь. Те, кто имеют скрытую патологию органов дыхания, а также те, кто курят, в принципе, таким способом вы можете легко избавиться от такой вредной привычки, потому что у вас идет самоочищение легких. Вы знаете, можно под этим соусом легко бросить курить. Кто хочет получить мотивационную составляющую, не вопрос, набирайте на моем канале «Легко бросить курить», несколько видео, посмотрите их все. Они, каждая по-своему, объясняет ситуацию, как все это сделать проще и лучше для вашего здоровья. Вы должны это просто все понимать, тогда делаете. Через понимание все делается легко и просто. Дальше ситуация, когда уже прошла пищевая сода легкие, она попадает в системный кровоток. И вот здесь она может влиять на pH крови реально уже в организме, ну и частично удаляется через почки. Как сделать, чтобы все-таки через почки сода удалялась лучше? И реально такие вещи есть. Опять-таки с молоком. Тут можно просто с теплым молоком. Не обязательно другие компоненты. Сода, чайная ложка и стакан теплого молока. Пьете, как я вам сказал. Тут не имеет значения время. Хотя, вы знаете, имеет. Максимум активности почек тоже находится от 3 до 5 часов вечера. Поэтому здесь опять-таки совпадает время для приема соды с молоком. Но вы должны понимать, что увеличивается образование щелочной мочи. И в этом случае вы получаете в принципе хорошее лечение солевого диатеза, подагры, если их вызвали, оксалаты и ураты. Тут сода значительный плюс вам приносит. И это здорово. Но более щелочная моча, вы знаете, растворяя песочек, она же будет проходить и мимо простаты. И вот здесь, если сверху как бы подагре хорошо, почкам вроде как тоже неплохо, простата может реагировать по-разному. У мужчин простатит, у женщин цистит, уретрит легко и просто могут обостриться. И вы должны просто это понимать. Все в порядке. Если вы пьете соду с теплой водой, то условия для того, чтобы желудок ваш не сильно пострадал, потому что желудок, как вы понимаете, тут я написал цифры, цифр будет много, нормальная pH желудочного содержимого при переваривании пищи от 0,9 до 2,5. Как вы понимаете, эти условия резко отличаются от того, к чему желудок привык, и важно, чтобы сода как можно быстрее проскочила в ваш желудок.
Как этого достичь? Да, сода правильно приготовленная, в теплой воде растворили и в теплом виде выпили. Тогда она быстро проскакивает в ваш желудок и выходит через двенадцатиперстную кишку, где уже в норме щелочные условия. Хотите, чтобы ваш желудок в еще меньшей степени пострадал? Ну, вспомните советский общепит. Помните, горелое молоко, подгоревший гарнир, что угодно. Когда у вас отрицательные такие реакции идут перед приемом соды, в желудке не будет вырабатываться соляная кислота в желудочном соке, и сода проскочит легко и просто в желудок. Индикатор того, что вы все сделали правильно, отсутствие отрыжки. Как только после приема соды у вас появилась отрыжка, это говорит о том, что в вашем желудке была соляная кислота. Сода с ней прореагировала, произошла реакция нейтрализации, образовался углекислый газ, именно его и удалил ваш желудок путем отрыжки. В этом случае ваша сода раздражает слизистую желудка, и он идет в сторону атрофии, чего не должно быть. Но таким образом, если правильно вы будете использовать соду, можно бороться с изжогой, можно бороться с болью в желудке. Ну, кстати, такое видео на моем канале есть, поэтому вы, наверное, лучше его просмотрите. Там более подробно эта ситуация расписана и описана. Пройдя желудок, пищевая сода попадает в двенадцатиперстную кишку. В норме здесь щелочные условия, и в принципе здесь она уже как у себя дома. Все прекрасно. Всасывание до этого практически равно 5-10%, то есть можно считать ничего. Всасывание в двенадцатиперстной кишки соды происходит более активно. Ну, если вы знаете систему пищеварения и физиологию этого процесса, то вы понимаете, что всосавшись в кровь, пищевая сода 100% попадает в печень. И как только сода попала в печень, здесь возникает с кровью. Здесь возникает очень простая ситуация. Печень вырабатывает желчь. Ну, вы знаете, она таким образом чистит кровь. И как только пищевая сода попадает с кровью в печень ее тут же отфильтровывает в желчь и в желчный пузырь. Именно поэтому вы видите pH нормальный желчи, которую вырабатывает печень, 7,5-8,2. То есть она практически подтягивается к тем 8,5, которую имеет исходный раствор соды. Ну, как вы понимаете, в желчи не только сода, есть и другие компоненты, поэтому, конечно, pH меньше. Что дальше? Ну, желчь, как вы понимаете, она периодически накапливается в желчном пузыре. И вы видите, какая pH в желчном пузыре? А знаете, почему она такая? В норме вот эта вот печеночная желчь, которая образовалась, в щелочном виде попадает в двенадцатиперстную кишку. Для чего она там нужна? Для того, чтобы активировать липазу поджелудочный и способствовать перевариванию жиров. Больше того, желчь нужна еще для одной цели. После кислого содержимого желудка, достаточно очень кислого, щелочная желчь плюс щелочной сок поджелудочной железы, они очень жестко и активно подавляют тех бактерий, которые прошли кислый барьер желудочного сока. И фактически желчь — это самый сильный ваш дезинфектор. Он в лучшей степени обезвреживает пищу, и при правильном использовании, как вы понимаете, происходит автоматическое лечение дисбактериоза кишечника. Потому что патогенные бактерии кислотой убиты в желудке и добиты. В условиях, когда экономический кризис вынуждает искать простые, доступные и, самое главное, дешевые средства лечения, а кризис доверия к врачам вынуждает искать средства лечения в домашних условиях, без обращения за медицинской помощью, очень большое распространение получило лечение обычной пищевой содой. Я прекрасно понимаю, сода есть практически у всех на кухне, и можно ее использовать, реально использовать, с пользой для вашего здоровья при определенных ситуациях, но я должен сразу вас предостеречь. Сода не такое простое вещество, токсикология она испытана, есть у соды, обычной пищевой соды, есть ЛД-50. Что такое ЛД-50? Это летальная доза, при которой погибает половина принявших ее. Для соды эта доза 4 грамма на килограмм веса. Ну, чтобы вы понимали, в обычных величинах человек весом 60 килограмм
это примерно 250 грамм пищевой соды. И вот такой полукилограммовой пачки 2 ЛД-50. То есть из двух, употребившись напополам такую пачку, один погибает. Вы должны это понимать, но я совершенно спокойно даю эту информацию в интернет без свободного доступа, потому что редкий садист по отношению к себе решит уйти на тот свет с помощью пищевой соды. Знаете, несмотря на любую медицинскую помощь, известную сегодня, срок от недели до 2-3 недель такие мучения. Знаете, врагу не пожелаешь таким способом уходить из этой жизни. Поэтому я прекрасно понимаю, что если вы будете использовать пищевую соду, то не как средство уйти из этой жизни, а действительно реально для лечения. И просмотрев это видео до конца, вы узнаете, как провести лечение содой рак, простату, простатит полечить, сахарный диабет, подагру, как избавиться от кашля, как подлечить дисбактериоз, удалить глистов паразитов. То есть разные способы, разные цели вы можете преследовать. И вы просмотрите это видео, поймете, как использовать пищевую соду, потому что я вам покажу всю цепочку. От входа в ваш организм до выхода. И вы увидите, где вы реально можете ее использовать. Итак, раз мы лечимся в домашних условиях, без врача, то, как вы понимаете, внутривенное введение соды отсутствует. Это уже врачебная манипуляция, это уже далеко не домашние условия. А раз не внутривенно, значит, понятно, пероз. То есть, тут стилизованная такая полость рта с зубами. Кстати, когда вы берете раствор пищевой соды в рот, можете прополоскать, прекрасно. Убираются воспалительные процессы, улучшается состояние зубов, десен, подавляется патогенная микрофлора, сплошные плюсы. Важно что? Доза, которую вы используете, чайная ложка на стакан, то есть на 200 мл. Чайная ложка без большой горки. Горка тут не нужна, это уже будет перебор. Как правильно приготовить пищевую соду? Раствор обычной пищевой соды в теплой воде имеет pH примерно 8,5. И в принципе такая сода проходит пищеварительную систему, потому что я скажу позже, тут есть определенные особенности. То есть вы перед тем, как приготовить, растворить пищевую соду, вы емкость, в которой будете ее растворять, должны свободно удерживать в руках. То есть в теплой воде. Если температура будет выше 50 градусов, вы поторопитесь немножко. Не дождетесь, пока температура упадет. pH резко возрастает. pH 13,5 становится. Максимальная pH щелочная это 14. То есть вы понимаете, то есть практически самая сильная щелочь. И вы вводите ее в свой организм. При этом не просто подавляются микробы, а еще и сжигается слизистая полость рта. То есть полоскать такой содой ни в коем случае. Когда вы глотаете такой раствор с такой pH, если обычная сода с теплой водой при низком pH просто проходит за 15-20 секунд по пищеводу, то такая сода въестся в слизистую, и вы вызовете химический ожог пищевода. И эту ситуацию нужно просто понимать, важно правильно приготовить. Тогда щелочным содержимым, то есть желчью и соком поджелудочной железы. Но вы видите здесь другие цифры. Если есть застой желчи, если есть дискинезия желчного пузыря, которую вы не знаете, как с ней справляться, если в желчном пузыре есть воспалительный процесс под названием холецистит, щелочность начинает уменьшаться, а нарастать кислотность. И содержимое желчного пузыря может изменяться. 6, 5, 4 доходить pH. Это уже, как вы понимаете, достаточно кислое содержимое. И когда эта кислота попадает в двенадцатиперстную кишку, о какой дезинфекции содержимого может идти речь? Вот вам дискинезия желчного провоцирует ваш дисбактериоз. Если вы не знаете, как этим правильно пользоваться, вы будете дисбактериоз лечить долго и нудно, точно так же, как и дискинезию желчного пузыря. Я эту механику знаю. Я знаю, как печень работает, как правильно этим воспользоваться, как правильно лечить. Именно поэтому и написал в свое время книжку «Что делать, если у вас есть печень?». В ней описано не только это, описаны другие условия правильного отношения к своей печени, чтобы она выполняла свои функции. А желчный пузырь дезинфицировал содержимое кишечника и предупреждал развитие там дисбактериоза. Это нужно правильно понимать и правильно использовать. Но вы, наверное, наблюдательно уже заметили один маленький нюанс. Желчь печеночная имеет одну pH, желчь в желчном пузыре имеет иную pH.
Меньше. А знаете за счет чего? За счет того, что вот как раз при застое желчи часть пищевой соды, всасываясь в кровь, проходит дальше в кровоток. Да, совершенно верно. И тут вот реально лечение содой может изменить pH крови. Но первично тут вряд ли успеет сыграть как-то изменение pH крови, потому что кровь из печени, пройдя печень, проскакивает в сердце и 100% попадает в легкие. И вот здесь вы должны понимать, что попадая туда, сода фактически разжижает мокроту, увеличивает образование мокроты. И вот тут реально появляется лечение содой обычного кашля. То есть помощь при трахеите, при бронхите, даже при пневмонии. Но тут лучше использовать другую комбинацию. Не просто соду с теплой водой, хотя она тоже срабатывает, тоже помогает. И все вы знаете, что щелочные минеральные воды также используются аналогично. Но в домашних условиях лучше с помощью соды приготовить другое средство. Вы кипятите молоко. В остывающее молоко, опять-таки помните температуру, вы должны, после того как вы закипятили, вы должны слить в ту емкость, где будете готовить лечебный напиток. И можете соду поместить только в том случае, когда вы спокойно можете удерживать чашку с молоком горячим. То есть опять-таки pH должна, вернее температура должна упасть ниже 50 градусов. После этого вы чайную ложечку соды без горки в молоко растворили, размешали. После этого вы можете положить жир. Жир фактически любой. Можете положить сливочное масло, где-то десертную ложку. Можете положить растительное масло. Но более лечебными свойствами обладает барсучий жир, обладает медвежий жир. Если у вас есть, в принципе, любой вид жира, положили, это смягчит действие на пищеварительную систему и облегчит образование мокроты. Ну и для того, чтобы эта комбинация была более-менее вкусной, добавьте себе, опять-таки, не в горячее молоко, такое теплое, столовую ложку меда. Когда вы все это растворили, пьете. Но тут важно понимать, когда. То есть, таким образом, вы кашель облегчите. Вы, самое главное, переведете сухой кашель во влажный. Если влажный кашель уже есть, вы только поможете легким самоочищаться, потому что мокрота, которая образуется в легких, это работает система самоочищения. И чем лучше отделяется эта мокрота, тем лучше вам. Хотя при простатите, при раке простаты вы можете уговорить более безопасно использовать пищевую соду. Но для этого вам нужен врач-уролог, который будет вводить через мочеиспускательный канал раствор пищевой соды. Но это совершенно иная песня. Мы же лечимся в домашних условиях. Но тут нужно понимать один маленький нюанс. Все это здорово. Все это прекрасно. Но есть маленькое но и очень существенное. Если вы используете соду неправильно, и помните, изменения вот здесь на уровне печени, кишечника, развивается дисбактериоз в кишечнике, возникает очень неприятная ситуация. Ситуация неприятна чем? Она неприятна тем, что нарушается процесс пищеварения. Нарушается микрофлора кишечника, появляется дисбактериоз кишечника или обостряется дисбактериоз кишечника. И пищевая сода в данном случае, она может вызвать совершенно иные ситуации, увеличение гниения белка, подгрузка тех же, той же печени, тех же почек белковыми токсинами и перегрузка органов дыхания. Потому что вместе с пищевой содой туда попадают и токсические вещества, которые в этом случае, когда застой желчи есть, их хуже печень фильтрует. И что получается? Обостряется любая патология в органах дыхания. И в принципе ситуация, скажем так, вы топчетесь на месте. Я-то знаю, что делать. Вы не все знаете, как правильно сопровождать грипп. Как предупреждать осложнения. Такая книга мной тоже опубликована. Важно это все знать и понимать. Патология органа дыхания очень завязана с патологией системы пищеварения, с содержимым кишечника. Восточная медицина, там это все знали. Меридиан легких связан с меридианом толстого кишечника, а между ними стоит фильтр печени, который, если отсекает токсины, они остаются только на уровне кишечник-печени. Если не отсекают, они идут в органы дыхания, подавляют там иммунитет и любые воспалительные заболевания органов дыхания, любые инфекционные или бактериальные или вирусные несущественные инфекции текут более злокачественно.
И это нужно просто понимать. Если же вы имеете хронический простатит, здесь тоже непростая ситуация. Да, вроде как одни соли, они тут не имеют большого значения. Потому что хронический простатит, как правило, появляется после острого. Острый обычно лечится антибиотиками. Если антибиотики не убили всю патогенную микрофлору, они остались, бактерии. Возникает другая ситуация. Хронический простатит после первого курса антибиотиков уже вылечить нельзя. Нужно решать ситуацию в комплексе. Я знаю, что это такое. Брошюра про хронический простатит у меня тоже есть. Я тоже писал когда-то такую брошюру. Так же, как и, кстати, про обменно-дистрофические заболевания суставов. Они все есть. Ну, понятно почему. Завязка очень простая. Гниение в кишечнике, токсическая нагрузка на печень. Печень пропустила в кровь, выделение через почки. Обострение хронического простатита уже поддерживается дисбактериозом кишечника. И пока вы не вылечите дисбактериоз, лечение хронического простатита будет бесконечным, а подавление потенции, снижение потенции реальным. Кстати, такое видео по лечению хронического простатита тоже можете найти на моем канале. Это нужно просто понимать. Рак простаты, я вам сказал уже к урологу. Рак легких вы можете понять, да, можно лечить содой, да. При определенных условиях сода туда попадает. Она может там оказать свое действие, но лечение рака, вы знаете, должно быть все-таки комплексным. Потому что, когда это материнская опухоль, это одно. А когда есть метастазирование, можете найти лечение рака содой плюс метастазы. Метастазы сода не идет. Да, она находится в крови. Да, она ощелачивает кровь. Но вот попасть к клеткам ей очень проблематично. Попасть в лимфатическую систему вообще нереально. Такое видео есть. Я вам сейчас просто объясню, почему нереально. Потому что когда пищевая сода попадает в кровь, вы знаете, тут есть буферные системы.